Сегодня в выпуске. В День памяти и скорби в Северодонецке ослужили молебен и возложили цветы к мемориалу славы. Статус прифронтового района не помеха у станично-луганских аграриев в обработке 90 тысяч гектаров пашни. Что восстанавливать в первую очередь об итогах собрания жителей поселка Новотошковка? С 1 июля нынешнего года товары и услуги через кассовый аппарат. В Северодонецке открыли офис партии «Солидарность правых сил». В день памяти и скорби в Северодонецке почтили память погибших воинов в годы Великой Отечественной войны. Возле мемориала славы собрались ветераны, представители городской власти и все неравнодушные. Мы повернулись, до, на жаль, до подій, которые были 22 червня 1941 года, когда вероломно нацистская Германия напала на Тоді Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ми маємо такі ж аналогії. Сьогодні гори вбиті, ранені, покалічені, не тільки місцеві мешканці, а всі, хто став сьогодні на захист э, луганської землі. Процесія почалася вспоминального бакослужені возле храма часовні в честь Андрія Первозваного. Службу провів архімандрит Ірінарх.

Объявление начала войны навсегда останется в памяти тех, кто пережил эти события. Петр Федосеев до сих пор с ужасом вспоминает то время. Самое страшное дело, когда объявили в деревне, репродукторы были черные такие, динамики, объявили это война. Ну, паническое настроение так у людей. Каждый помнит подвиг дедов и прадедов, и для каждого этот день останется одним из памятных. На мемориале славы собрались те, чьи родственники воевали. Воевали мои дедушки, воевали дяди, тетя воевала. Это для меня особый день. Я чту его, чту память своих предков, вот, отважных, сильных. Подвиг воинов, отдавших жизнь за мир, останется в памяти и сердцах каждого. В результате военных действий прекратили деятельность практически все промышленные предприятия, работавшие на территории Станично-Луганского района. Их руководители считают, что исчез смысл что-то производить. Нет каналов сбыта продукции. песчаный карьер, который обеспечивал песком строительную отрасль. И мы на сегодняшний день понимаем, что основной потребитель песка, город Луганск, он в этом плане закрыт. И никаких поставок нет и не будет в ближайшее время. И предприятие стоит. Это добыча воды, которая производилась на нашей территории. И этой водой тоже мы обеспечивали город Луганск. Это вода и водомир, там, и другие предприятия, которые везли воду питьевую как в бочках, так и бутилированную воду. Тоже практически эти предприятия остановились, вот, потому что рынок сбыта, ну, скажем так, просто недоступен сейчас. В настоящий момент идет только активно добыча газа. У нас до 100 скважин находится на нашей территории. Работающей отраслью в районе является также аграрный комплекс. Сельскохозяйственные предприятия и фермерские хозяйства практически все сохранились и обрабатывают 90 тысяч гектаров земли. В прошлом году они отвели подозимые 18 тысяч гектаров, почти столько, сколько сели в мирное время. поселке Новотошковка приступила к исполнению обязанностей военно-гражданская администрация. Ее руководитель Сергей Шакун поручил в течение 10 дней изучить ситуацию и предложить варианты решения первостепенных проблем. Их озвучили на собрании. А Сергей Шакун дал конкретные распоряжения. Первая задача сейчас перед ним, которая поставлена, это ликвидировать самогоноварение и торговлю в поселке Новотошковка. Как пояснил Шакун, борьба с самогоноварением имеет приоритет не случайно. Именно местное население спаивает солдат, продавая им горячительные напитки. Жителям поселка было обещано и в кратчайшие сроки решить важную проблему – транспортную. Через несколько дней в Новотошковку будет ходить автобус из Северодонецка. Восстановить работу коммунальных и государственных служб поселке задача не менее важная. Коммунальных нас сейчас не май. это ничего? Ни пока нет ничего. Все разъехались. Почта привозит нам пенсию на такое, на такое число привозить. Сама почта не работает у нас, а пенсию привозят нам и выдают на почте. Распоряжением нового руководителя создано три комиссии – по ЖКХ, социальная комиссия и комиссия, которая будет контролировать ремонт местной школы. Будет объявлен конкурс на вакантные должности в администрации. 1 июля вступят в силу изменения в налоговом законодательстве Украины. Предприниматели-плательщики единого налога должны обслуживать своих клиентов через кассовые аппараты. Пока что эти изменения коснутся только тех, кто относится к третьей группе плательщиков. Вторая группа должна приобрести кассовый аппарат не позднее 1 января 2016 года. Плательщикам единого налога третьей группы относятся физические лица-предприниматели с объемом доходов до 20 миллионов гривен в год. Ко второй группе относятся плательщики единого налога физлица, предприниматели с объемом доходов полтора миллиона гривен в год и количество работников должно превышать 20 человек. Те, кто успеет зарегистрироваться до 1 июля, получат льготу. Освобождение от проверок налоговой инспекции до 1 января 2017 года. При соблюдении всех правил процедуры регистрации уже через три дня можно получить соответствующий сертификат. Он будет действителен до окончания срока службы кассовых аппаратов. Мелкий бизнес воспринимает множество негативно, мотивируя это большими расходами на кассовый аппарат и его обслуживание. Самый дешевый аппарат стоит 7 тысяч гривен, а стоимость его обслуживания 150 гривен в месяц. 16 лет нашей работы у нас уже было 4 кассовых аппарата. Мы знаем, как с ними обращаться. Но сейчас это невозможно. Уже улажено все это без кассовых аппаратов. Отчетность улажена. Нормально люди отчитываются. Предприниматели уже собирались на митинг у здания Верховной Рады, но законодатели их не услышали. Желто-голубые шары, взмывающие в небо голуби, вот так торжественно в Северодонецке открыли офис Луганской областной организации партии «Солидарность правых сил». Наш политический проект и наша политическая сила открывает этот офис, открывает это представительство для того, чтобы принести на мир, мир на территорию Луганской области. На каких бы языках мы ни говорили, какого бога мы не верили, ми теж живем в одній країні, і україна стіна також є, моєї дія наші границі не зимлю, наші території не землю. Ми нікому не даємо на першого на Луганщині офісу присутствують руководителі партії, лідери і активісти. Сонце стає на сході, а заходить на заході. І власне ми зі сходу на захід, крок за кроком, степ, будемо спільно і прошу вас допомагати на цьому долати всі незгоди, які є в нашій країні, і будувати самодостатню європейську тут. Украину. Мы пригласили всех лидеров Луганской области, и мы приглашаем всех неравнодушных людей нашей Украины, Луганщины в нашу команду, потому что только сильные люди, только молодежь, только те самодостаточные люди, которые сделали себя сами, смогут изменить Украину. Андрей Артеменко показал журналистам новый офис партии. В нем также будет располагаться общественная приемная народного депутата. Именно сюда можно будет обратиться за юридической помощью. Это первый, который находится в Северодонецке. Такой же будет в Лисичанске, такой же будет в Рубежном, такой же будет в Сватово. Это стандартный офис, который, куда будут приходить люди со своими проблемами, своими маленькими вопросами, которые силам нам решить. Мы не, не можем пока взяться за сильные вещи, потому что мы еще не власть, мы надеемся стать властью, мы для этого, собственно, и создались. Но это то место, где в удобной, комфортной атмосфере можно будет рассказать о своих бедах, о своих проблемах. После открытия состоялось а вот, знаешь, собрание областных это организаций партии ⁇ Солидарность правых сил ⁇ На нем присутствовали делегаты с Луганской, Донецкой, Харьковской и Сумской областей. Самая главная сила... В нас самих. Мы не должны кого-то ждать, или кто-то должен прийти нам дать что-то, или у кого-то что-то просить. Мы находить мы должны сами себе резервы, мы должны приходить и организовывать свой осередок. Партии намерены решать маленькие проблемы обычного человека и заверили, именно для этого и создана солидарность правых сил, которая начинает остановить. свою деятельность с востока Украины.